Представьте, как ваш дом наполняется теплом и уютом с электрическим камином Optimist Cavendish от Grand Камин. Этот камин с уникальным паровым эффектом создает реалистичное пламя, которое превращает любую комнату в стильное пространство. Его установка не требует дымохода, а уход за ним так же прост, как его использование. Энергоэффективность устройства позволяет ему работать до 36 часов на минимальном расходе воды. И все это под щадящие звуки, сопровождающие смену режимов. Элегантные колонны и стильная задняя стенка, имитирующая чугун, делают его не только функциональным, но и красивым элементом декора. Зачем ждать? Преобразите ваш дом с помощью Optimist Cavendish и испытайте атмосферу уюта, которую он приносит. Закажите уже сегодня и начните наслаждаться ненавязчивым теплом и стилем.